Застава Вольного ветра – ордынский городок, расположившийся на вершине одного из холмов Тысячи игл. Таурены построили заставу так высоко, чтобы оставаться вне досягаемости от кентавров, у которых в этом районе находится несколько лагерей. Попасть в городок можно с помощью одного из тауренских подъемников, хотя и между холмами уже прокидываются веревочные мосты.